Можно, да? Девушка, скажите, пожалуйста, девушки, вернее, вы поддерживаете вот это вот движение Евромайдан? И... Так. А сами вы поддерживаете? Ну, расскажите, вот, вашу точку зрения, вашу позицию.

Просто, понимаете, вот студенты. Мое мнение такое, что студенты, да, Могилянка, престижный университет, там родители поддержат, поэтому они могут говорить там, что вот мы выезжали за рубеж, но они же там не жили. А вот вы можете сравнить Россию, там таможены, ну допустим, таможенный союз это Россия и Европу. Вот вы пожили там и там, чтобы сравнить. Ясно. Надо попробовать, да, вы считаете? Mm -hmm. Ясно. А вот что пенсионерке там какой-то бабушке Марии от того, что вот мы подпишем ассоциацию, как вы думаете, что это ей даст? То есть, да, есть такое, что у них... Для мухов, для для Ясно. Вот что для вас такое Европа? Что, что такое Европа для вас? Прежде всего, это дороги, Достойно, ну, ну, ведь вы знаете, Болгария вступила в ЕС в 2007 году. Вот э, люди, я в Фейсбуке общаюсь, там, аналитики, люди, которые там, пожили, специалисты, говорят, я был в Болгарии, там все, хорошие дороги, все, но та же коррупция, те же демонстрации. Да. И в Рабочие места созданы, да. Скажите, ой, вопрос хотел задать, забыл. Сейчас, секунду, вспомню. Ну, ну в общем, стоит попробовать, да, вы считаете, да, Евроинтеграция? Спасибо вам большое, до свидания. Так, на